Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це проект власний погляд. І ми будемо говорити про те, чим живе сучасна цивільна авіація України. Є з нашої студії Олексій Яковець, генеральний директор компанії Мастер Авіа міжнародного аеропорту Київ Жуляни. Вітаю вас, Олексій Олексійович. Одночасно вітаю вас зі святом професійним. Вітаю ваших колег. А насправді чи є ось цей день саме для вас святом? Вы знаете, действительно это большой праздник для всех авиаторов Украины, потому что Украина богата своими авиационными традициями, своим персоналом, техникой. И, безусловно, все авиаторы сегодня подводят определенные итоги за прошедший год, строят планы на будущее. Чествують своїх uh, лучших роботників, і uh, безусловно, uh, то время життя, яке вони провели uh, на uh, заводах, uh, аеропортах, самолітах, uh, они вспоминают, і це добре, интересно і правильно. Ну за цей рік, зокрема, вам можна згадати і відкриття нового терміналу в аеропорту. Це Київ, да, вже тепер називається його знають як Жуляни. Так, в травні відбулося такие Так. Нам теж, працівникам международного аэропорта Киев-Жуляны в этом году есть чем пишатись. И, значит, первое. Наконец-то Киев получил отличный современный аэровокзал. Во-вторых, Полностью отреконструирована взлетно-посадочная полоса. Все абсолютно инженерные системы, такие как светосигнальное оборудование, радиотехнические средства посадки, которые установлены mm -hmm. в период подготовки к Евро-2012, отвечают мировым стандартам. И это все способствует безопасности полетов. Безопасності наших пасажирів і бізопасності Київлян, которые живуть е, вокруг е, аеропорту київ Київжулян, Олексій Олексійовичу, поки ми будемо і розповідати одночасно, ми можемо показати. У нас є так, фотографії принесли. Хоча краще, звичайно, відчути це самостійно, але все-таки можна й подивитися. Ну виглядає дуже чудово. А якщо говорити дійсно про те, наскільки зросла е, кількість пасажирів, які е, користуються. самые перевізками Києва Киева. Насколько от за цей рік че за минулий e, Значит, действительно, если я буду называть цифры, то это будет, ну, вы будете шокированы. E, Значить, рост пассажиропотока через аэропорт Киев увеличился по сравнению с аналогичным периодом прошлого года. Ну вот, скажем, за 10 месяцев, да? 2012 года uh -huh. на 74 процента то есть если э, это в процентах а если в пассажирах то это э, значит мы ну, за 10 месяцев через аэропорт киев Жуляны, э, значит обслужили э, 780 тысяч пассажиров а если сравнить с адже все-таки а, я, я, э, я расскажу я расскажу да да конечно Значит, Борисполь – лидер значит, аэропортов Украины. Это современнейшее предприятие, которое обслуживает дальнемагистральные воздушные суда, такие как Boeing 767, это Киев, Нью-Йорк, Киев, Дели и так далее. Вот. Кроме этого, аэропорт Борисполь – это огромный хаб, значит, в аэропорт Борисполь летают авиакомпании со всей Украины внутренними рейсами и разлетаются в Европу, на Ближний Восток международными рейсами. Это огромное предприятие с оборотом вот за 10 месяцев текущего года через аэропорт Борисполь прошло 7 миллионов, ну чуть больше 7 миллионов пассажиров. То есть это в 10 раз значит, больше, чем через аэропорт Киев-Жуляны. Почему тогда так взрастает популярность у аэропорта Киев? Э, ну, тут несколько причин. Во-первых, аэропорт Киев находится в центре города. Добираться, безусловно, проще киевлянам э, в Киев, если э, в аэропорт Киев. Если аэропорт Киев и авиакомпании, которые работают через аэропорт Киев, предлагают те же аналогичные маршруты, которые э, киевляне могли бы воспользоваться mm -hmm. через аэропорт Борис. Ну, куда можно полететь, например, за аэропорту Киев? Э, за аэропорту Киев э, внутренними рейсами значит, можно четыре э, раза в день значит, э, полететь в Донецк, три раза в день в Харьков, э, 3 раз, 2 раза э, в день во Львов, э, в Одессу в Луганск. Э, это внутренние рейсы. Да? Значит, их осуществляет э, авиакомпания «ЮТЕЙР Украина на воздушных судах, АТ... современных воздушных судах. Э, новые с завода приобрела компания эти самолеты. Это АТР-72. Э, э, угу. А Азовничный. Э, международные рейсы в основном у нас выполняет сегодня это э, Европа. Это авиакомпания Визейр это практически все города Европы. Ну, скажем так, Лондон, Венеция, э, Бергама, э, значит, э, Анталия, это уже Восток, э, Дортмунд, Кёльн, э, Дюссельдорф, э, Але Менинген. Но все-таки популярность сейчас в Борисполе. Почему так? Где не дотягиваем? Mm -hmm. Если можно так сказать. Нет, вы знаете, у нас абсолютно разные э, предназначения, скажем так. Аэропорт Борисполь и аэропорт Жуляны. У аэропорта Жуляны есть, Киев Жуляны, есть своя би бизнес-ниша, э, бизнес-составляющая, которая э, заполняется перевозчиками именно теми, э, кого мы устраиваем. Э, значит, ну, во-первых, я все-таки хотел бы сказать о перевозчиках потому что знаете можно построить великолепный стадион вот но болельщики не придут на него посмотреть и там что-то делать только когда там появится футбольная команда вот только тогда на прекрасный стадион появится придут и болельщики то же самое и аэропорт это как бы комплекс зданий и сооружений которые без авиакомпании не привлекут не сгенерируют поток пассажиров. Поэтому я вот хотел бы в первую очередь переговорить, рассказать о авиакомпаниях, которые составляют э, с аэропортом Жуляны. Просто скажите про их переваги, скажите про то, э, почему именно эти авиакомпании, а не другие, например. Э, Вы же какие-то требования ставите правильно? Э, да, безусловно. Значит, так как мы э, расположены в центре Киева то мы э, ставим определенные условия э, по безопасности полетом над городом Киев. Поэтому воздушные суда, которые летают э, в аэропорт Киев-Жуляны, должны быть, э, ну, скажем так, не старше 5-6 лет. А в Борисполе есть старшая 5-6 лет? Ну, я думаю, что есть. Я сейчас не хочу говорить за Борисполь, mm -hmm. но повторяю, это все-таки область а Киев это столица и центр и тут немножко э, с нашей точки зрения да э, мы считаем что э, руководство аэропорта считает что э, очень важно очень важно чтобы э, бизнес бизнесом а безопасность это безопасность и я сам киевлянин и э, ну скажем так с пониманием отношусь к тем вопросам, которые задают киевляне, которые живут в, вблизи аэропорта. Но никаких таких не оставалось а выпадки так чтобы можно было. Вы знаете, ничего, я так сказать, мы постоянно встречаемся значит, с руководством совок Жулян, с руководством районной городской администрации. Вот. И там как бы решаем вопросы там, по смете которые, так сказать, имеют место за забором аэропорта, там, птицы, э, значит, как бы, угу. поселяются там, дикие животные, собаки, которые влияют опять на безопасность и на окружающую среду, и мы находим компромиссы. И повторяю, что э, вот, допустим, если э, сравнить вот, аэропорт Киев жуляны 25 лет тому назад через него вылетало и прилетала вместе где-то около миллиона пассажиров. Вот сейчас угу. я сказал, за 10 месяцев 700 тысяч, да? А 25 лет назад это был миллион. То есть мы еще пока до этого предела ну, не Ну, есть все шансы, тем больше, что есть молодь. А насколько взагалі престижна зараз профессия и летчиков, и авиаторов? Серед молодых людей. Чем можно на когось сподеваться, надеяться? Вы знаете, я сколько себя помню, не сейчас престижно работать в авиации. Всю жизнь, сколько себя помню, это было престижно. Я вам сейчас попытаюсь объяснить почему. Смотрите, казалось бы, на первый взгляд в авиации работают, значит, люди с каким с Профессия, Например, строитель, э сантехник, электрик, энергетик, программист, э грузчик, водитель. Ликар. Ликар, <свят> бачите? Да, ликар. То есть, казалось бы, какое они отношение имеют э к предприятию, э к авиационному предприятию. А вот самое непосредственное, потому что именно вот этот э контингент э персонала обеспечивают в аэропорту, и прием воздушных судов, и выпуск, и регистрацию, и пассажиров, и багажа. Да? Вот такой широкий аспект профессии присутствует на, в аэропорту. Безусловно, ведущими профессиями значит, авиационными является это летный состав, безусловно. Это диспетчерский состав, который управляет воздушным движением. Это технический состав, который занимается техническим обслуживанием воздушных судов. Вот. Безусловно, у этой ведущих специалистов отрасли значит, и средний заработок достаточно высокий. Я думаю, что, наверное, в 3-4 раза выше, чем в среднем по Украине. Да? если взять вот, заработную плату э, определенные социальные гарантии, страховки и так далее, это все присутствует. Mm -hmm. э, и дальше вам скажу, что гражданская авиация Украины готовит понятно основные свои э, востребованные специальности: это э, пилот, летчик, это значит техник-инженер по эксплуатации, это э, диспетчер воздушного движения. І остальные професії, які необхідні для організації цієї роботи, а, черпають из інших отраслей народного То Тобто беруть лучших тех, тих, хто є. Тому це престижно. Олексій Олексійович, ну то в такій престижній професії, крім того, ще и на квитки на літак досить дорогі. Вони досить для престижних таких, теж людей з престижних професій інших. Чому так? Почему летать сейчас дорого? Да, действительно, вы знаете, к сожалению, не все граждане Украины могут себе позволить даже один раз в год воспользоваться воздушным транспортом. С одной стороны, это значит, платежная способность украинца среднестатистического небольшая. Зарплата, грубо говоря, невысокая, а с другой стороны, это стоимость билета да, значительно велика, которая порой бывает в сравнении с месячным... Почему такие дорогие? Так. Какая головна складывается этого зачем За что мы платим? Власне? Да, значит, вы знаете, что этому есть объяснение и причина. Посмотрите, на каком парке воздушных судов сейчас летают авиакомпании? Это дорогостоящие нов, новые типы самолетов, да? угу. которые приобретены авиакомпаниями, либо в лизинг, либо в кредит больше за схеме. саму технику да, А за палыву да. э, Абсолютно верно Дальше. И вторая составляющая Это э, очень высокая стоимость э, Авиакеросина в Украине Я вам скажу что э, вот На сегодняшний день э, Во всех странах СНГ В Украине самый дорогой Авиационный бензин угу. И э, авиакомпании э, значит, Заправляются э, за рубежом А в Україні тільки діло дозаправку. Но, в основному, якщо так, щоб не завершувати нашу програму на песимізмі, все-таки шанси є, щоб відновити і престиж української цивільної авіації, і щоб світ про нас дізнався. Я думаю, що в нас є всі можливості, є молоді люди. Я вас ще раз вітаю зі святом. На жаль, вже немає часу, вже маємо завершувати. Дякую, що прийшли. Дякую, вітаю вас, Світлано, і колег всіх моїх. З цим святом бажаю всього найкращого, і щоб у нас в 13-му проці приріст пасажиропотоку збільшився не на 13%, як зараз. Ну а відсотки на 25%. Ну, дай боже, дякую вам, що дай прийшли. Боже. Залишайтеся з парламентськими адже Ми робимо політику зрозумілою.